Как для тебя все спочатку выглядело, как для цивільної людины? потому что даже небольшая подготовка, это тоже ничего не означает. Ну я такой человек, что как бы адаптируюсь ко всему. То есть, еще раз повторю, что я не был военным человеком, когда попал в зону проведения боевых действий. Тогда это был Славянск, бой за Славянск-Семеновка. Вот мы ехали по лесу, мы видели эти все. Это мы только приехали. Мы видели все эти разбитые, там сгоревшую технику, которая вот-вот только где-то сутки назад тут был страшный бой. Вот видели военных черных, просто черных отсажи. Ну и как-то это все уже в голове менялось, и так уже осозн... начал осознавать, где мы находимся. То есть я смотрел поначалу, когда мы ехали на Донбасс, там у людей у ребят было веселое такое настроение, но когда мы уже пересекли там границу Донецкой области, uh -huh. как раз уехали в Славянск, то увидели, я посмотрел на ребят, что уже не сильно так и улыбаются все. Вот. И сразу потом приехали в Артемовск, то Бахмут так назывался еще тогда этот город, и еще там воевали, в Артемовске.